Збройні сили України уразили зенітний ракетний дивізіон С 400 окупантів в районі Джанкоя і два зенітних ракетних дивізіон с 300 біля чорноморського та Євпаторії, що в окупованому Криму у генштабі додали, що російські окупанти не змогли перехопити жодну із випущених ракет. Скажіть, будь ласка, те, що вони не змогли перехопити ось цю жодну з запущених ракет? Це власне допомогла попередня робота по російській ППУ. Ну, это комплексный подход. Дело в том, что были уничтожены несколько комплексов радиолокации, то есть локаторы и дальние, и даже за горизонтной связи контроля. И это дало возможность нашим ракетам, в основном оптимальный вариант использовать после таких ударов баллистические ракеты. Это когда россияне не видят восходящую траекторию, когда идет баллистическая ракета вверх, они ее не видят, потому не успевают вычислить э, точку встречи. Баллистические ракеты все сбиваются с помощью э, системы, которая рассчитывает точку встречи на нисходящей баллистической траектории. Но ну, а они должны видеть и восходящую в том числе. Тогда успевают э, системы отработать и отправить ракету э, в ту точку, где должна быть, как рассчитывается, ну там целый процесс, как рассчитывается по баллистике э, траектория ракеты. И если либо россияне не видят восходящей траектории от уничтожения РЛС, для этого было и предназначено, либо на нисходящей траектории они уже просто не успевают отыграть, либо нисходящая траектория так называемая квазибаллиста. То есть, когда идет рыскание по нисходящей траектории, и ракета может ее изменять, постоянно меняя точку встречи для системы управления противником ПВО, они просто не успевают на это все отработать. Это все механизмы, они включены в возможности тех ракет, которые нам передают. И вот мы видим довольно-таки успешную работу. Сегодня вообще молодцы, конечно. Три удара, три зенитно-ракетные комплексы. Причем это не просто радиолокатор, это именно ЗРК а то есть «Зенита», ракетные комплексы С-400 под Жанко МС, 300 под Епатории и Гвардейским. От, отминусовали довольно-таки так успешно. Это идет все подготовка к основной работе по, Крым, по крымским военным объектам. То есть сначала надо отминусовать все, все ПВО противника, которое там только есть, а потом начать, вернее, продолжить работать по военным объектам, включая тот же Керченский мост. Але в целом, уничтожение С-300, С-400 означает, что будет меньше, в частности, обстрелов Украины? Ну, дело в том, что уничтожение такого рода зенитно-ракетных комплексов, во-первых, даст возможность нам работать, конечно, по Крыму, а во-вторых, россиянам сейчас придется перебрасывать откуда-то с тыла, может быть, может быть, с фронта, перебрасывать на такие, на эти места, дополнительные средства. У них их нет. Они их быстро производить, естественно, не могут. Значит, где-то будут снимать. Снимать будут, уменьшая плотность противовоздушной обороны. Для нас это очень выгодно. То есть для украинцев это, конечно, очень выгодно. Даже если они завтра притянут обратно над Женкой, поставят туда опять же С-400, значит, они где-то ее возьмут. Причем, куда они ее притянут? Они притянут на боевой радиус работы наших средств поражения. То есть опять под наши ракеты. Допустим, стояла эта С-400 где-нибудь в районе Моздока для того, чтобы начать работать по Моздоку, нам надо мы ж туда не достанем до С-400, допустим, там сложно, конечно, ракетой. Достать у нас нет таких дальностей, пока, по крайней мере, пока Томогавкову не передали, таких дальностей, чтобы на, на Баздок достать, нет. Значит, на вот таким механизмом выдавливания, уничтожая все, до чего мы дотянемся вдоль э, линии границы, либо линии боевого соприкосновения, россияне, получается, будут подтаскивать к нам, на уничтожение подтаскивать к нам. Эти все системы ПВО, это называется засушить ПВО противника. Вот так вот, таким способом э, и будем засушивать. То есть нашли какие-то реперные точки, а это так и есть в районе Джанкоя. Россия нам приходится там ПВО разворачивать. Это очень большой логистический хаб джанкойский, причем там и железные дороги в четыре стороны расходятся, и э, очень много складов. Аэродром, естественно, как аэродром подскока. Но ну, не говоря уже о САКах и в Патуре, и в Гвардейском. Роман Григоруча, ще дозволити, я уточню. Просто останнім часом ми часто чуємо новини, зокрема про знищення, також цих С-300, триста 400 зокрема на території Білгородської області, мати на увазі. А можна вже зробити якийсь певний висновок, то тобто про відсоток знищення саме в тому, що тому уністежаємо російські комплекси, а ракет много. То есть здесь очень сложно сказать, какой процент мы уничтожили. Почему? Потому что ракет, допустим, под С-300, С-400, тысячи штук произведено. Еще старых советских под С-300 больше пяти тысяч. Это только под работу воздух-земля. Потому нельзя тут с такой стопроцентной гарантией сказать, сколько мы их уничтожили. Но исходя, допустим, из количества пусковых установок, так где-то уже десятую часть уже отминусовали. Відомо про те, що дрони атакували буксир табажу, у, та бажу у таганройській затоці. Зокрема, про це пишуть російські пабліки. Баржа нібито має незначні пошкодження вище ватраліні. А у абоксира вибиті шибки. Також відомо про те, що двоє членів екіпажу зазнали легких поранень. Також відомо, що російські військові використовують такі кораблі для переправки боєприпасів та вантажів до Маріуполя для подальшого транспортування на лінію фронту. А також Роман у військово морських силах заявили про те, що Російська Федерація згодом, перекинула кораблі в Азовське море, і наразі там перебувають три десантних кораблі, а ще три малих ракетних кораблі проекту Буян М. Є інші одиниці корабельно-катерно. Складу. Скажите, складу. Скажіть, будь ласка, ну, знову ж таки, э, чи можна говорити про те, що це є основні наразі для нас у Азовському море, и почему чи можна тоді зробити висновок, що до них доберемося, так, ось ця атака у Таганройській затосі. Про что це Ну, это такой комплексный, попытка россиян как-то комплексно решить проблему своего Черноморского флота. Почему они пытаются... Ну, они прекрасно понимают, что лужи Черного моря – это лужа, это любя, летчики и моряки об этом говорят, рукомойник так называемый, закрытый водоем. А раз это закрытый водоем, значит кораблям э, там э, можно находиться только тогда, когда дружишь со всеми странами, которые выходят на побережье Черного моря. Если где-то с какой-нибудь страной закусились, как э, вот сейчас э, с Украиной, значит кораблей не будет. Причем у одной стороны и у другой. Почему? Потому что корабль это очень хорошая цель для всех средств поражения, вот для любого практически. Если это, закрытая, если это закрытый водоем и не океан, и нет авианосной группы, так называемой, которая в основном вокруг авианосца, основного базового, ну там целый комплекс мероприятий для прикрытия всех кораблей, которые в авианосной группе состоят. А вот в таком виде, в котором россияне себе решили такой лайтовый режим придумать в Черном море, взяли, ухандокали кучу денег, создали вроде как Черноморский флот для покрасоваться. Ну, Путину, скорее всего, в Сачах надо было иногда салюты с корветов выпускать, потому вот он себе такую игрушку придумал. А то, что это очень хорошая цель, особенно для Спецслужб, которые четко понимают, где, где какой корабль находится. Ну и для естественно военно-морского флота. А если в нем есть дальние средства поражения, как, как у нас сейчас уже появляется, и тем более, если есть морская авиация, то есть которая может достать до любого практически корабля в Черном море. Потому у россиян проблема. Они сейчас пытаются после уничтожения как минимум третьего Черноморского флота, они пытаются его спрятать. А вот еще одна треть у них осталась где-то в районе Новороссийска, и часть кораблей они пытаются перебросить в Азовское море, прикрываясь в основном от беков, от безэкипажных катеров то есть используют еще одну лужу, внутри, одну маленькую лужу, внутри большой лужи, то есть Азовское море. Туда, во-первых, не все корабли зайти могут, там довольно-таки ну, неглубокие, это там до 14 метров лужа, до 14 метров глубины. Потому не все корабли зайдут, и вопросы, связанные с их размещением, тоже есть. Потому они сейчас пока спрятали их в Азовском море, а скорее всего смогут перебросить в Каспий через Дон, то есть по Дону, по Волгодонскому каналу и потом по Волге через настрахань на, на Каспийскую флотилию. Могут перебросить, потому нам очень важно их сейчас уничтожить и большие десантные корабли, и особенно ракетные катера. Почему? Потому что с Каспийского моря калибры дойдут до Украины. То есть они даже отогнавы в Каспийское море, это тысяча километров от Украины, а калибр идет больше, чем две тысячи. То есть они смогут перекрыть практически большую часть Украины, даже запуская ракеты с Каспия. Потому сейчас, скорее всего, это начало работы наших средств поражения, беспилотники, которые добрались и до баржи. Ну, баржа используется в, любых, то есть под любые задачи, она может и зерно возить, может, может и боеприпасы тягать вернее, буксиром. Буксир та, – та же самая картина, то есть либо баржу может потянуть. Вот этот буксир, который был поврежден, он тянул секцию для укрепления обороны Керченского моста, потому тоже правильное уничтожение. Я думаю, в ближайшее время наши дальники, так называемые, то есть дальние средства поражения, плюс беспилотники дальнего уровня под прямым управлением, потому что тут не привяжешься к к определенным координатам двигаются, то есть постоянно на месте не стоят эти корабли. Я думаю, как раз вот у нас уже есть эти механизмы, либо прямое управление на дальностях больше 200 километров, очень сложно, но тем не менее может быть, либо с управлением с сетью ретрансляторов, это тоже может быть, и думаю, думаю, мы с этим вопросом разберемся, именно уже даже в Азовском море, потому почему, потому что много целей в нем сейчас появилось.